Друзья, всем привет! Приезжала ко мне неделю назад Audi A7 на диагностику тормозных дисков. В ходе диагностики было выявлено, что один диск кривой, остальные требуют проточки из-за выработки. Колодки все были также под замену. Я предложил клиенту приехать в другой раз с колодками, чтобы сделать проточку и заменить колодки. В итоге мы проточили один кривой диск, но колодки, естественно, не меняли. Прошла неделя. Как вы уже заметили, на этом диске образовалась царапина. Диск под проточку. Буду точить все 4 диска. И теперь уже менять колодки.